канале Софья Костина, и сегодня мы наконец-то улетаем на море. Но куда я полечу на море, я вам пока говорить не буду. Сейчас у нас раннее утро, и мы поедем в аэропорт. Если вы хотите узнать, куда же я все-таки полечу на море, то досмотрите это видео до конца и не забывайте поддерживать меня лайком, потому что я очень сильно стараюсь для вас. Сразу скажу, что это место, куда я полечу, находится в России, поэтому можете уже предполагать, догадываться, отгадывать, куда же я полечу на море. Ну что ж, мы начинаем наше путешествие, приключения. Поехали! Авиакомпании приглашаются для посадки в самолет к выходу номер 3А. Attention please, passengers all. Fucking broken, you see me empty. Glasses from the bottle in my head, I'm feeling dizzy, but you never fucking listen. Gotta jump to your conclusions. I've been heading in directions where I end up getting bruises. That's what the truth is, I take the blame. Always getting jaded, back around, they're all the same. Never wanna hear me, I've been beating from the start. I got money, I got bills, and I got a broken heart.
ребят, мы уже прилетели. Вот. Но я вам чуть попозже скажу, куда мы прилетели. Мы сейчас будем получать наши сумочки. Поэтому вот так вот прилетели. Был классно. Круто. У нас тут на территории нашего отеля кошечки ходят, вот. Поэтому вот так вот. Ну, в общем, ребят, как вы уже поняли, может, кто-то догадался, что я прилетела в Сочи, в Адлер, и я здесь буду до 31 августа, поэтому вот так вот. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!